равняется минус 4. Когда Белоруссия минус 3, Россия минус 2. То есть еще хуже, чем наших восточных соседей. Для сравнения Великобритания плюс 12 и 5, Испания плюс 12. Минус 4 уровень нашей толерантности, согласно социологам, которые э, работали в партнерстве с одной из ЛГБТ э, европейских организаций. И если так, такая громадная гомофобия в нашей стране, подогреваемая, политическими течениями, религиозным движением сегодня существует. Почему мы это допускаем сегодня? Почему? Потому что почему, если гомосексуальных людей достаточно много в Украине, по статистике геев и бисексуалов от 800 тысяч до миллиона, 200 тысяч в Украине. То есть это всего сообщества 26% по всему миру. В Америке, в Америке даже проводили опрос. 70% граждан США сказали, что они знают хотя бы одного гея или лесбиянку среди своих знакомых. Я думаю, что эта цифра применима также и для Украины. 70% из вас имеют среди своих знакомых хотя бы одного гея или лесбиянку. Просто не знают об этом. Это сложно сказать в тех ужасных условиях, которые существуют сейчас в Украине.